Не паства, яке цілими днями сидить в інтернеті. А особливо привіт тим, хто знімає при цьому себе на відео і говорить якусь. Сьогодні мова йде саме про вас. Я зробила такий собі рейтинг найсмішніших або ж найтупіших відео наших інтернет-мешканців. Здравствуйте. В ефірі а, програма Інтересності сам з чинной. Я понял, что нельзя записывать видео, я начал, я буду делать, как бы это сказать. Детина, как бы ты побольше читала, ты бы знала, это сказать, и не снимала бы такую дурню. Первый пилотный выпуск будет а, а, через завтра. Через завтра. А пока что ждите, ждите мои... Фанаты? Или у вас... У меня нет фанатов? Нет, нет фанатов. Так еще разговариваю? У меня нет фанатов? Как? Мама, ты же обещала! Всем хаюшки! Хаюшки! А, значит, на самом деле... Мама, это такие... Эмоциональные людишки. Значит они такие эмоциональные, что же не эмоционально зашкаливает все преграды эмоций. Еще трошки, вы нас такими рухами просто злоты. А взагалі, это чистый воды дебилизм, тому давайте далее. Зашкаливает все преграды эмоций. Я сказала далее. Здравствуйте, умные люди. Да какие же вы умные. Обалдеть. Давно хотели посмотреть ямочку гладких, да? Думали эмочка гладких? Это глюк, глюк, не настоящая, да? Ну вот она я, вот смотрите, вот у меня черные ногти, вот у меня... Такие намазані губы, видно, нагодка! Наверное, что у мамы уливается крала. макияжик себе таки ничего зробила. на ведь нифть намалювала. Одразу видно, модна ходка. а поки батьків вдома немає, можна і відео познімати. Ну Правильно, усі круті готи так роблять. Смотрите мою страничку в контакті. Вот, пожалуйста. Да, блин, это дебильная. Табличка меня бесит. Вот моя аватарка. О, почалося. Це моя сторінка ВКонтакте, це моя фотка, це моя стінка. Люди, перестаньте робити такі дурні речі. Не ходіть по таких сайтах, якщо вони на вас так діють. Ах, істерика. Не надо, я потім скину, ти вообще боржешься. Вот это был друг моего парня, понятно вам всім, а? Сонечко, тобі в такому віці тільки іграшкового мешатку дозволено в ліжку мати. Демочка гладких не вірите? Вообще, ще ну вообще мені прям ржачно становиться. Ви от не вірите, що я это я. Ви думаєте, що я клон, там така сікая. Клас! Погоди ще так з камерою по всій квартирі, покажи свій туалет, свій килим на стіті, все по стандартній схемі. Може і тоді і повірять, що ти годка? Ну та, треба спочатку покорчити рожу під класну музику і крутим фоном позаду, щоб усім показати, яка ти класна і кльова. А потім, типу... А, нема парня. Що робить? Ну, покорчить ще пику. може з'явиться. А після цього відео у неї стільки хлопців з'явилося, що вона, напевно, не може перерахувати їх. І так, сьогодні ми вам розкажемо, хто такі Ема. Ема це такі мудаки на букву… Ой. Так, смошники. <связывая> да. Она хотела стать Эмма. Понимаете? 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 Девчата, досыть селяку финю рассказывать. Интернет и так просто захлонается уселяками с про Эмму. Краще займите корыстной и Идите читать уроки. Потом я ей рассказала, что в 18 лет все Эмма считают себя старушками. Она что-то расхотела. Серьезно? девочки, да вы просто мега крути! А можно мы не с вами дружить? Я не герл. Девочки, которые любят Джоли. Пожалуйста, перестаньте делать. Девочки, которые любят Джоли. Не делайте, пожалуйста. Так. Так. Итак. Я так делаю, понятно вам? Така мила дівчина, але таку дурепу себе корчить. Встретилась с тобой, ты мозги мне пропарил что супергерой, и мы начали жить в скором времени вместе. Не ценил хоро... Ммм... Mm -hmm. Все прекрасно. Mm -hmm. Но ну, а тут главное в ритм рухаться Я что... От сидиш і реально дивишся, скільки людина, сидячи перед екраном комп'ютера, може показати відчуттів і емоцій. Помний день как вчора. Для меня конец света. Это беспорочно талант. Дорогие люди контакта, обращаюсь к вам. Зачем вы ко мне добавляетесь? Вы меня знаете, знаете, я уже гордился, что это не а, меня баньки спало. Детина, дай Боже, чтобы это была твоя единственная проблема в жизни. Вы мне еще тут хрень пишете. Типа, что мы знакомы? Нет, ну хочу познакомиться. Я с вами не хочу знакомиться. Досить сидит и ВКонтакте. И девчата уроки. Ты всех друзей? Ты можешь покуп... получить супербакс. Благодаря супербаксу ты купишь ультра-курицу, которая несет золотые яйца. Да, третер. Боже, ты убийственная хватит меня приглашать в тупые игры. Убийство а – это то, что ты сейчас делаешь. Морочишь людям одно место. Какой-нибудь сидит пишет. Привет, как дела? Ладно, хорошо, как дела там? Пишешь, хорошо. А как у тебя? А на что ты, сыночку, разговариваешь с незнакомыми дядями и тетями? Тебя мама не учила, что так делать не можно? Приглашай меня в группу. Типа, а, Мельник и в приглашают. Два моих одноклассника. Мельник приглашает. Как от... Че за... Как от... Че за... Че за... Что? Как от ГБД? Сам же в этой группе не состоит, а меня в нее банит. Растут туда заяк. И отбанит. Сам же в этой группе не состоит, а меня в нее банит, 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 банит. Да зачем? Я говорю, ну дырнаж, знаете, я же должна узнать, как тебе. Я на удаленной зрели. Эльва, мафика, она ко мне добавлялась. <сёк> <сёк> Такие сърдети очень. Эльва, мафика, она ко мне добавлялась. Напевно, для того би ти зняла для неї персональне відео. Понятно? Пока. Понятно. Пока. Крутий музон позаду шафа килим. Просто геніальна схема. Одразу відео можна ставити п'ятерочком. Опис, до якого вона звертається, напевно, що зі стулу рухнув, коли побачив це відео. Таким дівчатам тільки 13 виповнюється через 2 роки, а вони вже отаке вміють робити. Ну, а тепер треба з усіма речами, які тільки є в кімнаті, покрутитися. Що в мене є? Календарі! Телефон! Я вас очень люблю. Никогда вас не забуду. Простите меня за все, что я для вас плохо сделала.

я вас очень люблю. Никогда вас не забуду. Простите меня за все. Таланты, таланты, таланты.